Привет подписчикам и гостям канала. У нас продолжается тихая охота. И сегодня будем охотиться на рядовку серую. Вот здесь она должна произрастать. Опять тоже поле, но здесь у нас старая солома. Она любит эти места. Вот здесь, где эти кучки соломы, мы постараемся найти рядовку. Гриб очень вкусный. Мы до этого искали тополиную рядовку, вешенку. Сейчас ищем просто серую рядовку. Она растет рядами. Здесь где-то она должна быть. Сейчас мы поищем. Я думаю, что мы это все найдем. Да, вот мы здесь находимся рядом с кучками. Надо посмотреть, где сено сгнивало. И там, возможно, находится эта рядовка серая. Но здесь пока мы ничего не видим. Возможно, у нас что-то найдется. Пока я не могу сказать, что нас ждет. Сейчас походим, поищем вокруг этой соломы. Может, здесь находиться еще и вешенка. Бывают разные грибы здесь. Можем всякий гриб встретить. Вот были здесь шампиньоны еще весной. Сейчас осенью их не замечаю. Но будем искать. И вот оно счастье. Вот она, рядовка серая. Вот она спряталась здесь. Растет в траве. Вот такой вид рядовок. Выпуклая шляпка. Сверху у нее возвышенность получается. Ножка от и там до 4 сантиметров. Вот начало, я даже не знаю, 0,5. Вот такие пластинки у нее белые. Она чуть желтизной. На запах напоминает вешенку. У нее такой интересный запах. Вот так она произрастает. Находится в траве. Если мы очистим эту траву, то увидим вот такое зрелище. Сейчас я все это откопаю и покажу вам, сколько я нашел. Вот такие кучечки рядовок. Я их почистил. Здесь под колючками спрятано. Не почистил еще. Вот такие кучечки я нашел сегодня там, где хотел их найти. Вот. Сейчас я это все посрежу и покажу, сколько на сегодня получилось рядовки серой. Сегодня мы с вами опять ходили на тихую охоту и набрали такой гриб. Рядовка серая или мышата. Очень вкусный, питательный гриб. Он идет во все виды приготовления, то есть супы, жары, не жарение, тушение, маринование, все, что вы захотите. Очень вкусный гриб, питательный. Советую всем попробовать. Всем спасибо за внимание. Кому интересно, подписывайтесь на мой канал. Дальше будет интереснее.